Всем привет! Понедельник, 6 февраля, и я начинаю свою новую вышивально-рукодельную и не только неделю. Начинать буду ее с зимнего восхода луны от Химеры. Вышиваю я эту картину нитками СХС, и получается она довольно-таки симпатично. Повторюсь, что камера немножко искажает цвета, они становятся такие более яркие. Но на самом деле картина выглядит немножко бледнее и намного симпатичнее, чем вы видите на камеру. Хотя я уверена, что когда она полностью отошьется, и я отойду от нее на какое-то расстояние, она преобразится и будет выглядеть просто великолепно. Вот такая у меня морда волчицы, воющая на луну. И появилась первая березка в этом сюжете. Сейчас я буду продолжать ее отшив. И думаю, что за эту неделю я должна закончить этот лист, и мы перейдем уже к следующему. В всяком случае, у меня такие планы. Как можете заметить, я начала эту неделю с другого своего процесса. Обычно я начинаю со своего основного, но решила отложить его на потом, а первые 2 дня недели посвятить именно этому процессу. Очень хочется, конечно, дойти до волков и отшить уже мордочки всех троих, но пока до этого очень далеко, пока у меня еще деревья и бесконечное небо, которое меня достало. Эти 50 оттенков синего, серого, это, конечно, что-то. Не очень красочная работа, я бы сказала, очень мрачная, но на то она и зима. Какие ж тут краски, хотя в предыдущем моем процессе от ЛукаС там, конечно, зима волшебная, яркая, солнечная, и выглядит она совершенно по-другому. Ну а здесь ночь, скоро появится луна, и мои волки на снегу. Но здесь же появятся еще и другие ниточки. Здесь будут коричневые, зеленые в елочках. Так что сюжет немножко преобразится. Но пока, конечно, выглядит мрачновато. Сейчас буду приступать, и вечером по традиции покажу, что же у меня получилось отшить за сегодняшний день. Пока еще только час дня, и думаю, что я хорошенько повышиваю. И пока я не приступила к вышивке, показываю свой небольшой огород на подоконнике. Я уже включила свою мощную лампу для рассады, и немножко у меня здесь уже растет. Вот эта малышка, это примула, единственная взошедшая из 2 пакетиков. Очень жалко, но хотя бы одна прекрасно растет и прекрасно себя чувствует. Здесь у меня 2 виолы, и 3-я пытается вылезти из семечка. Здесь тоже виолы, они же Анютины глазки виднеются, но пока еще совсем малышки. Здесь посадила бальзамин, но он почему-то еще не взошел. Ждем, может быть, зайдет, хотя в прошлом году ни одного семечка не проклюнулось. Очень жалко. Здесь у меня малышка орхидея. Пытаюсь ее вырастить, но что-то она уже, наверное, лет 5 сидит именно в таком размере, не хочет расти, хотя корешок новый выпустила. Ну и здесь у меня укорененный листочек фиалки, пока еще не дает листики. Вот такой небольшой у меня огород, но сами знаете, что скоро наступит март, и здесь будет куча петуний. Но пока для них рановато, я сажаю виолы, чтобы они зацвели в этом году. Очень хочется видеть цветочки, поэтому высадила их пораньше. Ну и я пошла вышивать. Скоро встретимся в следующем сюжете и покажу вам, что же я навышивала. А еще немножко отвлекусь от вышивальной темы. Моя собака, ей 17 лет сегодня исполнилось. Сегодня у нее день рождения. И моя старушка празднует свой праздник. Она, конечно, уже совсем старенькая, ничего не видит. Но молодец, живет. Живет, даже заигрывает и играет. Бегает. Так что бодрая старушонка. Вот такая у меня собака. 17 лет уже со мной. Малышка.
Да. Выглядит, конечно, но уже страшновато. Эти белые глаза, как из фильма ужасов. Но что делать? Старость. Такая старость. Понедельник подошел к концу, и практически подошел к концу мой лист на этой работе. Но единственное, что я уже не успеваю его дошить. Уже довольно-таки поздно. Завтра я иду на сутки. И придется оставить его до среды в таком виде. В среду буду заканчивать отшив вот этого кусочка, и мы с вами перейдем на отшив следующего листа. Посмотрим, что же там у меня будет вышиваться. Если я не ошибаюсь, там будет тоже березка, может даже не одна. Потому что если посмотреть сверху на этом листе, в правом углу тоже появляются беленькие крестики. Значит, тут, скорее всего, тоже будет ствол березки. Ну а пока вот так выглядит моя вышивка. И я буду заканчивать свои 50 оттенков синего на сегодня. Ну а завтра на работу по традиции я возьму свой трамвайчик «Октябрь в городе». И, может быть, повышиваю его. На этой неделе у меня 2 суток, я уже вам говорила. И думаю, что 2 дня, 2 вечера я немножко повышиваю ту работу. Ну, а как получится повышивать или нет, я пока не знаю, потому что сутки бывают разные. И не всегда удается заняться любимым делом. Бывает, что даже ни одной ниточки, ни одного крестика не вышиваю. Ну, там уж как повезет. Работу никто не отменял, и вышивка, конечно, не основное занятие завтра. Так что встретимся с вами в среду и будем заканчивать вот этот листочек. И надеюсь, что хорошенько повышиваем еще и следующий. Ну, а там как получится. Всем привет, среда. Я уже приехала домой с суток. Отлично повышивала свой трамвайчик. И, как можете видеть, я дошила лист у волков. Поработала с недостающими крестиками, полностью их заполнила. И сегодня буду переходить к следующему листу и повышиваю его. У меня, в принципе, еще довольно-таки много времени, так что, думаю, хорошенько повышиваю. Если посмотреть на вот эти беленькие крестики по краю работы, то я могу предположить, что там тоже будет дерево. Давайте же его будем искать. И надеюсь, что оно у меня хоть немножко, но проявится. Вот такое продвижение у меня за сегодняшний день. Я дошила кусочек неба, и перейдя на второй лист, у меня появилась еще одна березка. Она, правда, такая тоненькая, но она уже отшита. Теперь я эту работу возьму только через неделю, и будем с вами продолжать отшив этой красоты. Обожаю, как получается. И так интересно, если смотреть вот сейчас через камеру, все березы выглядят такими серыми крестиками, а если отойти подальше, они просто белоснежные. Интересный эффект. Как-то необычно получается, что вблизи это все такое серое, непонятное, а издали это настоящие русские белоснежные березки. Вот такой вот эффект ниточек. Очень интересный. Ну и вышивается эта работа очень легко. Нитки из ХС мне очень нравятся. Они не путаются, не расслаиваются. И вышивка идет очень хорошо. Тем более они на ощупь такие мягенькие, приятные. Если честно, они мне нравятся больше, чем DMC. Здесь у меня участвуют 3 цвета именно DMC. Но когда я ими вышиваю, они выглядят какими-то жесткими и непонятными, такие неприятные на ощупь по сравнению с СХС-ками. А СХС-ки прям очень люблю. Буду теперь всегда вышивать только ими. А DMC, конечно, за 99 рублей за моток. Это какая-то неподъемная цена, и их я покупать больше не буду.
Ну а завтра мы возьмем мой основной процесс «Гуси на краю деревни». И там тоже надо закончить еще один лист, чем я и буду завтра заниматься. А на сегодня все. Встретимся уже в четверг. Утро четверга. Вот так выглядит мой процесс «Гуси на краю деревни» от Химеры. И я планирую дошить за эти дни оставшийся кусочек этого большого листа. И, как помните, в прошлый раз я внизу предыдущего листа вышивала очень маленький листик с маленькой схемой. Здесь тоже предстоит его отшить. Не знаю, получится ли отшить маленький кусочек, но большой лист, я думаю, что за эти дни должна осилить. Получится или нет, мы, конечно, узнаем далее, но очень-очень хочется его закончить и перейти уже на отшив следующего. Сейчас буду приступать и покажу, что у меня получится навышивать. Здесь у меня большинство ниточек используется наоборот DMC, в отличие от предыдущего моего сюжета. И я потихонечку внедряю уже сюда СХС-ки. Так как уже говорила, цены на DMC большие, и покупать для этой работы эти нитки это очень накладно. Поэтому здесь у меня постепенно все будет замещаться именно СХС-ками. Они хорошо себя зарекомендовали. В принципе, расхождение в тоне там совсем-совсем минимальное. И на таком процессе, где всякие травки-муравки, не очень-то это и заметно. Поэтому я смело использую СХС-ки, и меня все устраивает. Какие-то СХС-ки я вышиваю в одну ниточку, потому что они очень толстенькие. А если СХС-ка более-менее худенькая, то вышиваю в две нитки. Или вышиваю 2 раза одной ниткой и сверху еще одной. Закрываю как бы 2 на 1. 2 на одну нитку. Как-то вот так. Ну, буду приступать. И встретимся уже вечерочком. Вечер четверга. И вот такой прогресс у меня на конве. Я практически дошила этот лист. Осталось тут совсем чуть-чуть. И думаю, что за завтрашний день я прекрасно с этим справлюсь. Ну и внизу останется тонкая-тонкая полосочка, которую я тоже, наверное, дошью. Так что, думаю, к вечеру пятницы у нас с вами будет полностью зашитый лист. Ну а в воскресенье, когда я приду после суток, может быть, повышиваю следующий лист, но это уже как получится. Сами знаете, в выходные вышивка идет гораздо медленнее, есть какие-то свои занятия. Ну а на буднях большой упор делаю именно на вышивку. Вот такая у меня получается картина. Уже перехожу от этой красной воды на травку. И это меня радует гораздо больше. Не очень люблю вышивать вот этими коричневыми цветами. Зелененькая мне больше нравится. Так что буду завтра вышивать. И думаю, что к концу дня покажу вам готовый результат. А за окном у нас сегодня метет метель, сильный ветер и погода та еще. Совсем не для прогулок, никуда в такую погоду идти неохота. Ужас. Прям настоящая зима. Еще вчера светило солнышко, было так хорошо, а сегодня вот такая вот погода. Ужас. Воронка сидит. Ветер просто завывает. Вечер пятницы. Вот такое у меня продвижение на моей работе «Гуси на краю деревни» от Химеры. Дошила я очередной лист и плюсом дошила маленькую полосочку, которая оставалась внизу. Можно сказать, что за сегодняшний день я закончила 2 листа. Конечно же, это не так, но по факту именно так и есть. Маленький лист был? Был. Значит, 2 листа у меня отшиты. Завтра я иду на сутки.
беру с собой свой трамвайчик «Октябрь в городе». Прошлые сутки мне удалось его немножко отшить. И думаю, что завтра я продолжу свой прогресс, и у меня будет хорошее продвижение. На сегодня у меня все. Я заканчиваю свой вышивальный день. И встретимся, скорее всего, в воскресенье. Хотела я сегодня еще перейти на следующий лист, повышивать вот тех гусиков, которые вверху. Но времени уже нет, поздно. И я решила, что начну следующий лист уже на следующей неделе. А на сегодня времени нет. И, в принципе, желание вышивать уже как-то тоже поубавилось. Сегодня у меня хорошее продвижение. И вышивать я больше не буду. Так что всем до воскресенья. Увидимся с моей работой, которую я беру с собой. Всем привет! В воскресенье я приехала домой с работы и показываю, что должно получиться в моем походном процессе «Октябрь в городе» от Алисы. Вот так моя картина будет выглядеть, когда я ее завершу. И вот так она выглядит сейчас. Я практически дошила вторую половину листа. И мне осталось тут совсем чуть-чуть сделать бэкстич и вышить машинку. И все. Вот эта часть схемы будет завершена. Потом буду переходить уже на отшив самого трамвайчика. Будет еще интереснее. Мой главный герой этой картины будет появляться. Красненький яркий трамвайчик. Ну а пока вот такой у меня процесс. Когда я приступала к этой работе, моя вышивка выглядела вот так. А теперь у меня за 2 дня появилось вот такое вот продвижение. Я очень довольна. Работа просто летит. Вышивать ее очень легко. И мне она нравится с каждым разом все больше и больше. Здесь, конечно, быстрота этой работы зависит от большого количества полукреста. Его тут множество, и я к нему потихоньку уже привыкаю. Хотя я больше, конечно же, по крестикам. Крестики мне роднее и удобнее. Но тут приходится мириться с полукрестами. Но работа выглядит, конечно, прекрасно. Бэкстич я делаю сразу. Внизу, правда, еще не до конца доделала, не успела. Но на следующей неделе уже будет все закончено. И покажу вам мой процесс. Надеюсь, что отошью вот эту часть. И перейдем с вами опять наверх. Будем вышивать небо, трамвай и дом, который находится на заднем фоне. Он тоже будет полукрестом. Ну а на сегодня все. Буду заканчивать свою вышивальную неделю. И встретимся в следующий понедельник. Спасибо, что смотрите, ставите лайки, пишите комментарии. Я все читаю, отвечаю. Всем пока-пока.